А вы знали, что если в 1 чайную ложку меда насыпать щепотку соли, все это хорошенечко перемешать зубочисткой, чтобы все ингредиенты между собой хорошенько соединились, после чего добавить пару капель лайма или лимона, что у вас дома есть, буквально пару капелек. И опять все хорошенько перемешать зубочисткой. И что мы в итоге получили? Мы получили мощный сироп от кашля, от любого мокрого, сухого, застарелого. Принимать 1 раз в день внутрь. Этим рецептом пользовались наши бабушки, рабочий 100%. Пользуйтесь, берите на заметку, ставьте лайк и будьте здоровы!